Какая нужна сумма, чтобы начать заниматься флиппингом? Флиппинг – это покупка недвижимости с целью быстрой продажи с прибылью. О том, как инвестировать наличные, говорила в первой части, посмотри у меня в блоге. А сейчас расскажу, как выкупать квартиру с минимальным вложением. Нам понадобится ипотека. Одобряем ипотеку, вносим минимальный первоначальный взнос и рассчитываем платежи на ближайшие 6 месяцев, чтобы не стрессовать, и плюс вложение на ремонт, рекламу и оформление документов. Например, эту квартиру мы купили за 2 миллиона 400 тысяч и с первоначальным взносом 400 тысяч рублей. Отложили на платежи 150 тысяч рублей и на ремонт 650 тысяч. То есть всего мне понадобится 1 200 000 а заработать мы планируем около 500 тысяч рублей. Подписывайся и узнай, как это будет.